А бібліотека це на сьогоднішній день такий потужний центр культури, освіти, самоосвіти, це інфо, інформаційних технологій, дозвілєвий центр, бібліотека це і центр інтелектуального розвитку людини. Ви ж бачите, що в нас, крім багатогалузевого, багатотисячного фонду в бібліотеці для наших читачів шість комп'ютерів. Безкоштовний доступ до мережі інтернет, безкоштовний Wi-Fi. Так що, будь ласка, приходьте, працюйте. Ми додаємо інформаційні послуги через мережу інтернет. Щороку ми обслуговуємо більше 12 тисяч читачів і проводимо велику роботу по поляризації книги. Це літературні вечори і зустрічі, ви знаєте, це презентації книг, це диспути. Це поетичні міські, поетичні конкурси, який ми майже щомісяця проводить наша бібліотека, і інші зустрічі з творчими людьми і інші заходи. Особливу увагу на сьогоднішній день ми звертаємо на патріотичне виховання дітей і молоді, тому що, ви знаєте, в наш складний час на це потрібно звертати дуже велику увагу. Для цієї категорії читачів ми проводимо велику роботу. Із використанням мультимедійного обладнання. І користуючись нагодою, хочу звернутися до наших мешканців міста, до небайдужих меценатів, які допомогли бібліотеці придбати проєктор. Тому що в бібліотеці, на жаль, немає. Ми власним коштом придбали екран, у нас є ноутбук, у нас є підсилювані звукові колонки, але проєктор на сьогоднішній день ми придбати не можемо. А це, звичайно, від цього страждають наші читачі. За 93 роки існування наша бібліотека вивчила, я не побоюсь цього слова, вивчила не одне покоління школярів і студентів. Свій час у нас працював щодня майже в бібліотеці, ви знаєте, професор, академік багатьох академій світу Олексій Іванович Кононський. І тільки дякуючи нашій бібліотеці, він по крупинках збирав матеріал, він написав ось такі книги. «Незабутній Шолохов є в нашій бібліотеці. Життя та вічність, таємниці мозку великих людей. Ви знаєте, що він був видатним хіміком, наша гордість про аграрний університет, Пушкін і Біла Церква, це Кононський Дороги життя і серце хірурга про Григорія Ковбасюка. Я ж кажу, це тільки завдяки нашій бібліотеці. Він завжди про це говорив, на цьому зупинявся, і майже щодня він був. В нашій бібліотеці. На жаль, він покійний. Ви знаєте, Тамару Павлівну Павленко, нашого, заслуженого діяча мистецтв, викладача із школи мистецтв номер 1 Вона композитор, перед тим, як написати нову пісню, вона завжди приходила в бібліотеку і переглядала, перелистувала десятки поетичних збірників для того, щоб вибрати вірш, який потім клала на музику. Читачами, активними читачами нашої бібліотеки є Андрій Гудима, Анатолій Гай. Якби не наша бібліотека, то, мабуть, у цих збірок літературна Білоцерківщина, Антологія письменників, членів міської організації Національної спілки письменників України, літературна Київщина, молоді голоси і ота стежина в нашому краї, антологія поезії Київщини, видана до 70-ти річчя Київської області. Мабуть, ці не були б такі гарні. І в такому обсяді видані ці книги, тому що всі матеріали, всі довідкові, він знаходив всі довідки, він знаходив у нашій бібліотеці. Хочу, Хочемо ми вам показати на історії, на прикладі історії успіху однієї людини, нашого активного читача, як бібліотека допомогла йому стати таким успішним. Творчо розвинутись і створити такі прекрасні шедеври, які він створив. Ви вже неодноразово їх бачили. Це наш великий ентузіаст, наш активний читач, великий патріот нашого міста, краєзнавець Анатолій Володимирович Скепко. Починаючи із 2008 року. Разом з бібліотекарями, з нашими працівниками, він досліджував історію нашого міста, назви вулиць, історію наших архітектурних споруд, старих будівель і шукали разом з нашими бібліотекарями фотографії, матеріали і в книгах, і в каталогах, в краєзнавчому каталозі, і через мережу інтернет. Сьогодні в доробку Анатолія Володимировича більше 15, більше 15 відеофільмів про Білу церкву. І перша презентація відеороліка Моє місто відбулася у нас в бібліотеці на засіданні клубі, На засіданні клубу Фортуна. У нас є такий клуб любителі книги у 2012 року, 12 році, 17 квітня. З того часу Анатолій Володимирович провів десятки презентацій. У клубах Академії пенсіонерах, школах і серед ветеранів заводу Сільмаш. Ці відеофільми також виставлені у мережі YouTube. Сьогодні у вас є така нагода познайомитися з ближче із Анатолієм Володимировичем і завдати для журналістів звертаюся питання. І також у вас є така можливість задати питання після нашої такої прес-конференції. Ви будете мати змогу переглянути відеофільм Анатолія Да. Але перед тим, як хочу, перед тим як я надам слово журналістам, я хочу запитати вас, Анатолій Володимирович, скажіть, будь ласка, коли вперше ви прийшли в нашу бібліотеку і чи професійно допомогли вам наші бібліотекарі? Даже не задавая этот вопрос, я бы все равно рассказал, что у меня практически началось это с нашей библиотеки. Потому что первое, первое с чего я начал, мне попала фотография улица Комиссаровская. Вот. Моя мама работала почтальоном, я практически весь центр города знал с детства. ну вот улицу Комиссаровскую я не мог себе предположить. Первое, что я думал, это кто-то из комиссаров гражданской войны первое, что на ум пришло. Ну и первое, куда я пришел, это сюда в библиотеку. И началась начались мои розыски с того, что э, Маргарита нашла мне книгу. Я не могу сказать, это какой год, но сведения э, за 1890. Ну не буду врать, какой год не помню. Имущественные права Бронницкие да. Ну, ну, сведения были там за тысячи. Там на этой, в этой описи была улица Киевская, улица Комиссаровская, пять имущественных прав, то есть пять домов, пять дворов. И упирается в еврейскую богадельню. Ну, первое, что на ум пришло, это короткая улица Банкова. Она выходит вот сюда на Гордынского и от Обнова. Это была еврейская ремесленская синагога. Вроде сходится. Потом проходит время, мне девочки находят материал по улице Банковой. Улица Банкова начинается в комиссаровской и упирается в базарную. Вместо ответа я получил два вопроса. И вот с этого, в принципе, началось, начались каталоги, началось, начались розыски. Потом мне позвонили, сказали, что есть очень интересная книга Одиннадцатый том издания Автонази. На польском языке а книгу можно взять и а в 9 часов утра ее вернуть. Я до полуночи сидел, все это копировал. И там я прочитал, что в Белой церкви у графов Броницких был управляющий имением в скобках написано комиссар. И дальше его фамилия. То есть комиссар это не не связано с гражданской войной. А улица называлась комиссаровская, потому что она начиналась от управления комиссара Бронницких, здание, которое сейчас до сих пор существует. И если выходить из парка Петровского и стоять лицом к памятнику Богдану Хмельницкому, слева одноэтажное здание. Это здание управления комиссара Бронницких и улица Советская называлась комиссаровская. Все казалось намного проще, но Опять возник вопрос, улица базарная, где она могла быть, если она пересекалась с Антона Горбинского, опять же, библиотека находит не сведения о том, что выше по Антона Горбринской, где сейчас стоянка, вы помните, автобус был пятый и первый останавливались наверху. Вот на этом месте до военного времени был крытый рынок. И улица Антона Гордынского называлась Базаром. Вот так. Поэтому я говорю, что все, что, все, что начиналось у меня, начиналось с этой библиотеки. И сейчас вот я такой ну, грандиозный проект, я считаю. Я решил собрать историю города, старую историю еще, ту советскую. Вот мы с одним товарищем как-то сидели, он говорит, ну у нас в Белой Церкви шесть золотых олимпийских медалей. Не каждый город такой может похвастаться таким. Я на сегодняшний день нашел 15 золотых олимпийских медалей нашей города. И пришел сюда, я вот даже показывал, я как я людям, когда прохожу, беру фотографии, потом распечатываю их на листы бумаги, чтобы подписывать где-кто. Ну и даже вот такой вот факт. Я пришел сюда, сидел, выписывал. Юрьевская Земля, 2001 год, 19 число. Деревой спорт Вот я девочек просил, мне находят информацию То есть библиотека для меня Вот все, что я выписал Комсомольская правда Тяжелая атлетика Спортсмены районного узла связи Вот это все я искал в каталогах А потом уже Библиотека, девочки мне Находили то, что Меня интересовало так что я считаю, что то, что вот я начал этим заниматься, я говорю, я дня не, не был историком, но вот благодаря тому, что я заинтересовался вот этой школой, э, нашим городом, то, что мне помогли здесь разобраться с этим, большая-большая благодарность работников сотрудникам вашей библиотеки. Так что я, я считаю, то, что вот я сделал, это благодаря вам. Спасибо. Анатолію Володимировичу, ви маєте фотографії архітектури Білої церкви минулого, ходите по вулицям дивитесь на сучасну Білу церкву. Яка вам ближче до серця? <рес> ви знаєте, я не скажу, що я так ностальгірую по Совєцькому Союзу, але. Но... архитектура, вот даже сравнивать наш ДК Сельмаш, который был до 67 года с колоннами красивее, который сейчас, ну это не здание, это просто большой рекламный щит. Но я не считаю это архитектурным сооружением. То поэтому есть, конечно, в городе сейчас много хороших много хорошей архитектуры сделано. Но вот почему-то та старая, даже вот здание рядом, вы видите, какие окна, какие пилястры. Все. Это, конечно, было красивее. Сейчас, когда все нужно экономить, оно все по-другому идет. Но все-таки та старая архитектура мне больше по душе. Снова же таки продолжение темы архитектуры. Чи траплялося вам таке, что вы ви... Знаходили будівлі, які перебувають в забутті, але які дійсно можна відновити, які становлять якусь цінність для білої церкви, можливо, навіть як і туристичний об'єкт, чи там розташовувалися якісь заклади, установи там. Не дай Боже КГБ якесь. Ну КГБ это... я так побував, я знаю де що це таке. Я зараз очень сильно ну, возмущаюсь, не переживаю, тому що. Что... Вот вы знаете, один из символов нашего города, это наша водокачка. Это здание инженера, не буду дурать, кажется, Шубина. Называется гиперболическая башня. Их в Украине было 28 штук, всего-навсего. Вообще в Советском Союзе 28. Сейчас, я так понимаю, что эту башню хотят просто снести. Почему? Потому что раньше на ней стоял громоотвод, громоотвод убрали. Если убрали громоотвод... Это значит, очередная молния попадает в эту бочку, она загорается и ее списывает на металлолом. Я просто предполагаю, что это будет, и для меня это очень неприятно. В парке Петровского есть здание старой водокачки, водогона. В 1928 году, когда строили, через парк протянули водозабор в город, и построена в 1929 году наша вот это однокомнатная башня. Здание тоже не буду говорить, я не помню фамилии архитектора, который построил это здание. Сейчас э, там открыли турецкий домик из исторической цены, а за ним в глубине вот это старое здание, оно рушится. Это очень-очень большая Окей. глупость для города, потому что я понимаю, нету средств, но сейчас очень много сдается в аренду помещений. Можно было найти арендатора там... Вот э, не удерживать с него арендную плату, чтобы он это помещение восстановил. Такие люди бы нашлись. Но почему-то вот. Но ну это не, не единичный случай, Много у нас помещений, такие, которые вот в упадочном состоянии. Так что это, это в городе есть. А какая наистарейшая фотография вам траплялась в руки? Там и Белая церковь. же, как и самое старое здание на сегодняшний день в Белой церкви это Григорьевская больница мы ее знаем как вторая инфекционная больница вот. это рисунок рисунок но там больше даже не фотография а гравюра вот этой больницы Григорьевской больницы потом у меня есть старая фотография 1878 года кажется фотография пожарной команды Владислава Броницкого. Тоже одна из старых фотографий. Ну, очень много у меня уже вот периода после 900 -го года. Ну, есть еще до, до, до 18 века, 19 века. А от такі назви, як ДНС, Грузія, там, можливо, ще деякі, вони виникли до Другої світової війни чи вже ближче до нашого часу? ДНС це дома состав. Если на состави. Якщо посмотрите на Критий ринок, з лівої сторони старий бел гастроном і за ним здання. вот этот дом, это был именно дом начальствующего состава, он был еще до войны, потому что есть фотографии города в истории, есть фотографии, где немцы, оккупанты стоят на фоне этого дома. То есть это... А когда я был на пятой площадке служил, то мы в подвале находили надписи даже, что там я такой-то, такой-то, и дата стоит, 29 год. Вот такой находили. По, по ДНС, по Грузии. Ну, Грузия, я рос на Грузии, которая называлась в то время у нас улица Октябрьская. А вообще Грузия это не улица. Хотя было, на карте есть. На карте 22 -го года есть название улицы Грузия. Это там, где сейчас вот пролетарская, где стоит дом длинный. Вот это район, там была улица Грузия. Название в советские времена. Мы в 1967 году получили там квартиру и нам говорили, что улица Грузия происходит от того, что это был район, бедный район, бедный еврейский район. И люди жили в вырытых землю, в землю саклях, типа грузинских, грузинских саклях, землянках. Поэтому назывался район Грузия. Есть версия, еврейская версия, один из евреев мне рассказал. Ну, это версия, потому что утверждать это я не могу. Я сколько спрашивал людей, с одного из еврейских языков пустырь, заросший травой, переводится грузом Я утверждать не буду, потому что я не нашел этом подтверждения. Но в 1806 году, когда еврейская община подписала договор о поселении в Белой Церкви, потому что при, Богданах, при Богдане Хмельницком всех евреев отсюда или вывезли, или вырезали, вот, у евреев в городе не было. С 1806 года, когда подписали договор о поселении, Броницкий им выделил территорию от улицы ныне Шалам до бульвара 1 мая и от штабной до Ярослава Мудрого. Вот этот весь район назывался тогда Грузия. И третий вариант, польский, он ближе подходит, потому что, я ссылаюсь на карту 22 года, потому что я ее детально рассматривал, я там жил. На том месте, где вот наш стоял 23-й дом, там было Озера. На карте видно, что пустырь просто пятно и не заселено, домов там не было. И когда мы жили, там была большая-большая лужа, куча грязи. Даже одно время, когда председатель горосполкома был Залевский, и очень много жалоб писали, что эту лужу нужно там или засыпать, или что-то с ней сделать, ничего не делали, то эту лужу назвали залив Залевского. Дальше было такое. И в переводе с польского языка груз это болото. В принципе, поэтому улица вот из-за вот этой болота, из-за этой низины, одно из названий тоже может быть улица Грузии. Очень много я знал, что у нас Александр Медведь, трехкратный олимпийский чемпион, но то, что он очень много сделал для города в последнее время. Я в это ну, не предполагаю, потому что то, что проводит его турниры. Он приезжает сюда, он спонсирует. Много детворы занимается спортом благодаря ему. Вот буквально недавно приехали, три недели назад приехали наши борцы, борцы ездили на турнир «Медведя» в Минск. Ну, я спрашиваю директора школы, ну как, похвастайтесь, результаты. Он говорит, мы говорит, даже отборочные турни прошли, потому что представьте себе уровень соревнований, когда... Два серебряных олимпийских чемпиона на этом турнире боролись за четвертое место. И я считаю, что ну, нужно в нашем городе сделать улицу имени Александра Васильевича Медведя. Я уже четыре месяца собираю материал о спорте в городе. Сначала думал, я сейчас быстренько пройдусь по школам, я наберу тот материал, который есть сейчас. Те дети, которые занимаются. А потом так вот сунулся. А вот у меня был тренер меня, я занимался плаванием. А кто моего тренера тренировал? Я нашел первого тренера по плаванию, я нашел первого тренера по баскетболу, по волейболу, по велосипеду, по гребле. Нашел первых тренеров, которые начинали эти виды спорта у нас. Встретился с массой удивительных людей. Вячеслав Андреевич Ведерников, которому 96 лет. Михаил Самойлович Каплун, 92 года. Светлана Моисеевна Кипкала, 88 лет Вот она первый тренер в городе Поплав Она тренировала моего тренера И вот эти люди, особенно Михаил Савойлович Коплук Это ну, кладезь истории, истории да? да, кладезь истории Я вышел со стадиона Я хотел увидеть Елена Анатолий Ивановича Он э, нес факел И я хотел найти фотографию его с факелом Выхожу и напротив стадиона старый спортивный дом я знал, что Михаил Самович там живет. Ну, думаю, зайду. А в душе такой, а вдруг его уже нет. Ну, уже в возрасте таки И я когда позвонил, дверь он открыл, обрадовался. И мы с ним долго проговорили. Сначала как-то так немножко настороженно. Вот. А я, как правило, прошу людей фотографии, их копирую, потом на листиках печатаю, прихожу, и чтобы подписать, кто где на этих фамилиях. И он как начал вспоминать, вы знаете, я я был, конечно, шокирован вначале, что память такая. Он мне называет фото... первый чемпион Украины в легкой атлетике Евгений Хмарук, ученик первой школы, и дает фотографии 1938 года этого матча. Я когда скопировал эту фотографию, прихожу, говорю, ну вот этот мальчик, а кто вот этот? Там 7 человек на фотографии. Это, говорит, футбольная команда, победители чемпионата города. И начинает мне из семи человек, только двух не назвал, имя и фамилия. Потом находит у меня фотографию 1940 года, футбольная команда города. Капитан команды, председатель городского Магаля. Михаил Самойлович там в этой команде. И Григорий Исакович Неренштейн. Ну, Ниринштейн я знаю, что он основатель фехтования и был председателем общества Аванга. А Михаил Самолович мне говорит, что в 1935 году Неренштейн организовал в городе спортобчество Дина. Тоже интересно, потому что это давнее. Потом я начинаю спрашивать его вот так, ну вот Михаил Самолович, я говорю, а вот что было в городе во время оккупации, во время войны? Он мне говорит, я в 41 году закончил школу, ушел на фронт. Он закончил войну капитаном, командиром танковой роты. Получил тяжелейшее ранение в 1945 году в апреле, до мая 1946 -го года год лежал в госпитале. А до войны он мне показал грамоту, вернее фотографии. Он член сборной команды Украины 1938 -го года по гимнастике. И тут, после тяжелейшего ранения, в 1946 году он уволен как инвалид войны. И он мне показывает грамоту. 1947 год за выдающиеся успехи при подготовке и проведении первого парада физкультурников на Красной площади. Я говорю, Михаил Александрович как можно было за год восстановиться после тяжелейшей травмы. У него на вылет разрывной пули были поражены оба легких Год пролежал в госпитале. Я говорю, как можно за год восстановиться. Ну, вот так вот. Если бы я не был гимнастом. То, говорить, я б, мабуть, в танці А Так три рази він горів в танці і говорить, я успівав вискочити. Ну, така от унікальна особистість. Підсумовуючи, напевно, це такий журналістський раут. А, то ж, я, є такі наміри, я зрозумів, що оце місце, де можна подивитися і фільми. І проводити зустрічі, все ж таки є небезпека, що можуть його забрати. Що як нам відстояти? Я думаю, що... вас. Як нам як нам вас відстояти? Покажу, таких офіційних підстав немає, але ну як вам сказати, такі вже між серед депутатів наших ходять такі розмови, що в центрі міста таке гарне приміщення, що в бібліотеках, крім того, що видають книги, нічого не роблять. І намагається, я так думаю, йдеться справа до того, щоб забрати це приміщення. Я думаю, що бібліотеку може відстояти тільки громада. І ви сьогодні я вам не розне розказувала повністю про роботу нашої бібліотеки, тому що, мабуть, годин 20 мало буде для того, щоб розповісти про всі масові заходи, які ми проводимо. вулиця починалася сюди, де ще стоїть старий кіоск у ресторану Радон на площі Шевченка. проходила сзади стоящего дома культуры завода «Сельмаш», пересекала улицу Гоголя, где стояла старая мельница. Потом на этом месте был торговый центр, просто торговый центр, а ныне торговый центр «Гермес». И заканчивалась на улице Октябрьской, бывшей улице с загадочным именем Грузия. Третья Киевская улица начиналась от улицы Шевченко. Проходила там, где сейчас улица Кузнечная. Потом она пересекала улицу Гоголя, и через будущую мебельную фабрику заканчивалась она у улицы Броварной, что возле первой гимназии, а ныне улица Петра Запорожца.